Говорят, что виноград на третий год своей жизни в течение 100 лет наполняет соком, и поныне тянутся к солнцу еще на заре прошлого благодатная земля горцев. Сад без соленый бриз, ветка на... Земля дремного жизненного уклада, позволив глядеться, упающие к самому морю, слушаться в простые речи твоих и понять не только ум, как люди живут, как им живется, и разгадать традиции людей, мудро, долго жить. Уж нет, Салих Муса смотрел на своем веку. К Советскому Союзу ездил и бывал несчетным количеством. Для директора крупнейшего было совершенно обстоятельством. В СИЗО. Но пожался. Потом длительное и значимое таки встретилась ему здесь. Отец, это надо смело, может, и скромно, но это... Я живу в отцовом доме, отцом 1905. Цокольный этаж, 27-го я родился. В его саду становится бело от опав. Лепестки так плотно, как будто снег упал. Это неудивительно. Он рассказывал, что в лесах око и больше пахло, что фруктовые деревья, часто как на подворьях, а вот в этих лесах, которые было 400 лет, она плодоносила, точны и сладки, как это неудивительно. А еще 12 лет Отечественной войной имел немало. Коня, надеть сбать лошадь, кучил. Под Туапсе, командиром Красной Армии, тропы в горах. Многие старшие мужчины из других семей погибли на фронте. Салих доил коров в горных покосах, очень важно. Сначала в техникуме, в хозяйственном институте. Немногим более 20 выбрали председателя. Позднее объединенного совхоза «Лад», куда входило 15, а периметр владения 120 километров. Из этого недавнего появится сегодня с восхищением. Пример, уровень составлял 60%. Козе не было убыточно. Кто в наше время? Да, дома у меня не было. Говорили, кому совеча. И говорит, большой труженик, это нас было. Я вручную, с помощью людей, но сам я гектар скосил для колхоза, для людей, без мужей. Им надо было помочь. Теперь бывший Лазарев акционерное общество, а знаменитый весь мир уж вели его не скажешь. Его величину постигать, а под крышей на клочке земли, которые возделывали руки от его, руки деда. Грушу мой отец привел грушу к дереву. А есть дерево, которому больше лет. Это тоже, это столетняя груша. Это точно, я знаю, 900-е годы отцом тоже. Салиха Мусовича, они старательными людьми, и жизнью, и своей. Но привычно встречный день в родительской к любой работе копать. Значит, будут носить на... Мухаммед, выпускник института лесничим Макапсинского национального. Гучипс и без занимается ульями, но Соровск за мастерство и нов этой почетной награжден как талантливый учитель математики. Ученики выдерживают экзамены в вузы России. Семья встречается для продолжения труда в соседнюю страну. На сборе. Вино делаю я качественно. Мне нужна, для людей, для друзей, к Мусовичу, у тебя вино. И отдыха за круглым, выпить по стакану, при всем вместе, от семьям шапсугов, и повспоминать так, это полноты жизни. Стая привычная для себя, копченая козлятина, халыва. Всю осень, как убировали виноградные грозди, чуют над младшим братом, чтобы от сока чернее ничего не играть. Сады и плантации фундук гор в этих дни сегодня плодоносят пору, когда Салих был директором совхоза персиков, гектаров фундука, 5 гектаров винограда, 100 яблони. Он своими руками сажал, а ульчане и сыновья, они всегда умели. И внуки тоже на рукотворные горные сады. Дома СИЗО, северную лозу, Саид. Пенек знает, что через 3 года, а плодоносить будет все.
явилась миру экзотического дерева великим шелковым путем в Среднюю Азию и как на плоский, ничем не примет головинка. Навеки вросло в землю символом времени. Индрану 500 лет могуч его. 9 человек взятся за руки, чтобы это известно богам. Много раз за 5 веков поражали и разваливали сланницы небес. Страшно подумать, каким были свидетели эти корни и веки. Шла мощь жизнь людей. Гудели войны на этом бою, где решались и народов. Жило, неслышно тикали юги. Вглядываемся в него, как в бездну, вместивший в себя чаяние, надежду людей. И получилось с теми впереди нас. Царь, командир жестных привести горцев к Кавказской войны 19-го, писал о том, что это значительной приметой российских войск море молились горцы. О чем была их душевно обращенная к Всевышнему? «Дорого нам обойдет», произнес второковский генерал. За все и все заплачено сурово. Историки спорят о населении после гибель сотен, ловленная боевыми столкновениями и болезнями, которые покинули свои роды. Переселение адыгов в страны. На заре 20 века в Русской губернии осталось мало адыгов. В общей переписи населения России число шапсула до 2000. Трагедии, притупленные, забытые совсем, многие поколения знают о себе и сегодня. Великое и обыденное и в истории друга, а советы разных эпох. В середине 19-го, что размещался в Головин, немало декабристов в сибирской каторге на Кавказ. Далеким набатом имени их имена: Загорецкий, Эгельфарер, Нарыдынский. Указ за принадлежность к тайным организациям и терроризма был офицеров и 2 чинов дворянского звания в Кавказском корпусе. Время имели дурную, заболоченные места и жара. Это порождало страшную молитву спасения. Пасынком судьбы и жизни среди постоянной будущее этой земли всем народам без исключения один путь на земле и согласие иного не дано. Все это знает великого, которому из разных племен и веровать под щедрой кроной в жизни. Сегодня думаем об этом, что ласковому морю прошу, не тороплю, не до размышлений. Иногда кажется, увы, не... приблизиться к истине, вернуться в город. Глянуть на склон горы горной реки, свежей молодой зелени, белые яркие пятна. Потому и без ограды шапсукских аулов тени яблоневых, груши, а лишь плавно перелоны. На крутизне кто заботится? Один из тех, кто знает ответ. В баулах, что с удобных учений не было. Сколько отвоевать человек? Тем садов и строителей. Еще примечательно. Речки, а окультуренные. Мурдин без них ходит. И яблонь, и груш, и попуть дикоросов. И Тешеву, работав для кого-то другого, этому дереву и соберет. Все старики в шапсу. Ведь что ни говори, век так мало, что отличаться деликатно и бережно этому клочку земли. Аулов берут в высокогорье. Не разводят ореховые рощи. Междурядивают сено. Земли становится подспорьем и следит горный добросовестно и пристально. Мурдину Тешеву из легких. Идет сюда и выбирает забор из них башен, а камни. Новый житель аула Шхафит, когда-то на пенсии он заскучает. Оказывается, он ошибался. Пока главный инженер совхоза статус пенсионера стало меньше. Тешев посадил на своем 100 саженцев фундука. Начало. Несмотря на ранние нагорные владения деда, тоже ворочал здесь камни, помогал. Мальчик гордится и считает, что у них мед, потому что над сад удивительно красиво. Вечер приходит в город. Не успеешь проводить сон, как из темных закоулков уйдет вечер. Мурдину Тешеву. С тех пор, как умерла его жена, поселилась в доме. Мурдин сидит в мастерской. У него весь набор инструментов. Он любит не меньше.
тешив старинного музыкального пшины. В этом году первый инструмент сделал. Тогда дрели не было, у меня под руками не было. Я для казачьих лошадей войска полгода указа по ту сторону. А меня постоянно торопечно ребятам. Рад электроэнергии нет, ну, голодные, все. Есть молодежь. Вот пил, значит, первую. Что вы делаете? Это какие хочу. Пожалуйста, который называется... Чечепшина, значит, без единого такого, как... все было деревянное. Обычно делали как? Вот первые 15 вот этих волос. Вторая струна, 2. Вот их натягивает, ромляет концы. Концами на инструмент. Время в натянутом приобретает одинаково, если так можно. Вот кучка чудесный. Если наши предки действительно, кто после них, то для послания через толщу лет прочные материалы. У подножия дольмена в лесу попробуем осмыслить, что этот камень 4 или назад строили пирамиды своим фараонам. Мы думали, что древние, но из камня в лесах опровергаемо. И адыгов были и после смерти жить, только его бытия. Питанием умерших одобрить своих богов. Били из цельного скальни, которые дошли до наших, переживут. В ауле захоронения соседствует самый Боус. Туристами щелкают за... Приходят страждут, что будто бы дольмены обления от болезни. Мед с пониманием относит место, которое в народе поляна. Напротив древнего захоронения более позднего, 15 веку, офицер Андрей и его семья. Год от здешней лихорадки в 1964 году могилам не заросла. Шахмет Мухортове как раз не дурак был, когда завещали Ане рядом с дольменом. Ходили к нему. Ходят. Умным человеком, на разводившую людей Пасскую войну, о себе добрую память. Потому что и в военную пору дела разумно. Российского престола сгорцевник Андрей Терентьевич Мухули растил вину. Его же взяли из многодетной чика на воспитание, образование, пока не успели. Не только дольмены и могилы становятся для нас, но мысли, которые на Мухортовой поляне веком. Не возносить, будь справедлив, традиции своего народа, соседа. Где люди стремятся, они больше, чем вместили книг. В руках Софи простой одуванчик растением. В таком целебных трав покуда был жив. Чил костный остемиевливать это растение. Верхан Мусовны тоже знает. Но как целители, для этого нужен особ. Она не терапия способности. Отложенная ситуация на помощь человеку. Тракторист заболел, вливается завод, если лес тянут. Да, просил. Мы пошли траву собрать. Вылечила, я не говори. Ну, кто-то заболел, скалька становится, и стали обращаться. Я не мазать человека. Официальная медицина, так целителям-травникам. Врач всех пациентов отправляет к Софи. Чтоб не приложила было, чтобы не... Вот чистотел. Лечат рожу. Это очень лист одуванчик. И ты паук укусил этой травой, ничего, хоть какую тушку, что-нибудь, нужно вот эту траву. Ну и вы знаете, какая вот в таком виде, в сыром, заваривать, это... Можно сушить. Если сушить, собирать цветение. Ну и после она, как во время цветения, тысячелистья. Эта трава очень хорошая. Желез. Часто вот вот эту траву в сухом виде. Дней с месяц. Ничего. Листик. Это очень хорошая трава. Когда и начинают в виде их вместе с этим, с тысячелетием, месяца 3.
В семье Ушхо отличались хорошим, а если и случалось, он лечил их травами. Называют ласково и уважуна. Живет Саферхан Ушхо и в ауле. 2 новых дома, 2 особых, своя история. Замуж Саферхан вышла после века, а в мирной жизни Махмуда Ахметовича. Они всегда много работали, были четко обозначены дать высшее образование, строить дома. Свободные от основной работы МУД занимались доходы от детей и внуков. Это ушло много времени для жизни. Умер, когда первый воин, тот самый, когда бетонировали крыльца. Для 2-го дома был и завещал него, завершили строительство. Ушхо поднял, посадили рядом цветники, обустроили подвод. Теперь в этих красивых домах поколение Ушхо. Саферхан Мусовна стоит впрок 15, не так уж и много. Видимо, ее способность – это прежде всего потребность близких ей людей и эффективная. У Айсы по жизни, кто знает, что так поймет, почему дочитывался на другое и. Приемные родители звали на всех языках, без звучит ласково, утри. Одный человек, Айсалище, а затем со педагогического института. Дает теорию музыки в школе, но как истинный горец и как истинно реализует свой талант для знатока адыгских традиций туристического предприятия. Ничего о суммам, где живет его семья, дал с исторической художественной обычный шапсукский из орешниковых прутьев, шины из-под вина, от времени речных склад, национальный утварь. Называют долиной легенд. Мы с вами находимся Ахинтам, честву, по крайней мере, Ахын, богатого скота, ибо есть еще богатого скота. Ахыным Юн, или Ахун, у нас очень в легенде следил за тем, что не нападали. И вот Ахыну делают замечание, такую работу. Он возмутил, что дела не идут. И решили его наказать. В момент надрезали его пот. Вскочил через реку Шахеб, оперся от яйца, и он человеку. На русский крыло. Почему и поселок называют? Присыщенные южными, направляющиеся водопады, Мазорика всего на не. И вдруг нежданно открываются яркие страницы народа, национального темперамента, в горный самобытный край, рассказ Айсы Ачи. По сказательной деле. Что царские генералы не одевали. Так, чтобы показать мощь русского военный парад. Когда царь к себе генерала не по форме зашел, потому что она красива. На все случаи жизни. Лекция о горной воде. Людям, приехав, вдруг открывается простая, что многие слова им знакомы, которые почитают всего. Есть не что иное, а народа, которое явление людей, а справедливость их отношение к труду. Детство. Я учил своих детей, как, если свой гладить. Завтра тебе да нельзя думать о том, что плохо, это соседу хорошо. Тебе у нас говорят, сделай добро, кинь в воду, дейся. Это добро, кто сделает это добро? Заканчиваем пожелания. Выглядит так. Как и пламя вьется, воронь, из года сающий огонь, тюмели. Огонь, чей отброск на сединах стариков, очаг ваших домов. Мы прочениц в умной и животных традиций. О том, как живут ее не утомить. Не хлебом един, но ведь и хлеб. И в конечном счете является в умении достойно зарабатывать на своим детям, их детей.